тебя я вновь влюблён и очарован. Такого не бывает, говоришь, но каждый мой приезд волшебным, новым, закаточным, мне кажется, Париж. Бывает так, живёшь-живёшь на свете, идёт весна, и будто в первый раз ты чувствуешь, как молод этот ветер. И но в капелле сбивчивый рассказ. Впервые я пишу стихотворение. Хотя пишу стихи давным-давно, пусть было много радостных волнений, но помню лишь последнее. Одно. Бывает так. Ни убыли, ни тления не знает страсть, рождаясь вновь и вновь. Ты первое мое стихотворение и первая бессмертная любовь.